С нами на связи Алексей Лещенко, заместитель главного редактора российского издания «Верстка». Алексей, приветствуем вас в эфире телеканала Freedom. Здравствуйте. Здравствуйте. Добрый день. Алексей, ну а что вы скажете по поводу того, как проходят эти мобилизационные волны на территории Российской Федерации? Можем ли мы говорить, что они действительно происходят каким-то, знаете, с новой силой? Вот сейчас все начинается, знаете, по новой и с другими еще большими требованиями по поводу набора еще большего количества вот этих людей, которых призывают, заставляют приходить в военкоматы или подписывать повестки. То, что происходит сейчас, это, конечно, не та волна, не мобилизация полноценная, которая проводилась осенью 2022 года. Сейчас происходит такая, знаете, подготовительная работа. Действительно, российская армия по-прежнему испытывает серьезные проблемы с личным составом. И даже тех людей, которых призвали, их оказалось недостаточно. Во-первых, часть из них уже выбыла. И часть из них, в принципе, с трудом продолжает либо удерживать линию фронта, либо это какие-то не очень успешные атаки, которые мы наблюдаем последние месяцы. Конечно, российским военным хотелось бы больше людских ресурсов, поэтому в перспективе новая волна мобилизации очень сильно вероятна, но учитывая проблемы, которые были осенью, российские военкоматы пытаются сделать серьезную подготовительную работу, и для этого они рассылают вот эти все повестки, зовут людей прийти что-то там уточнить, и попутно пытаются их завербовать добровольцами, контрактниками. И есть некоторые данные, что есть конкретные планы, что за весну должны набрать не одну сотню тысяч добровольцев. И для этого будет, то есть сначала планируется набрать добровольцев, и если уж там эта история не получится, а скорее всего она не получится, потому что все, кто добровольцами хотел пойти, они, в общем-то, уже и так пошли, то тогда начнется новая волна мобилизации уже полноценная. Но, тем не менее, как мы наблюдаем, максимально пытаются оттянуть этот процесс мобилизации очередной. Вот, поскольку действительно нехватка мяса, тут уж, извините, но вынуждена так сказать, поскольку вот российские заключенные, которые стали наемниками ЧВК «Вагнер», уже скоро могут вообще покинуть ряды группировки, ну, из тех, кто выжил. И, как сообщает Институт изучения войны, в ближайшие недели у них прекращается действие шестимесячных контрактов. Тем временем в Министерстве обороны Великобритании прогнозируют, что уход этих людей усугубит нехватку кадров группы Вагнера, поскольку Кремль также заблокировал возможность для этой ЧВК вербовать дополнительных заключенных. Но, тем не менее, тот же Пригожин, главарь ЧВК «Вагнер», обратился к Министерству обороны, точнее, непосредственно к Шойгу, дабы усилить его позиции, помощь прислать. Но тут непонятно, откуда возьмут ресурсы. Да еще и вот есть сообщение о том, что бывшему президенту страны-агрессора Медведеву, пресловутому, поручили набрать новых людей, 400 тысяч штыков к концу лета. Вот и почему такая действительно необходимость? Те, которые сейчас освобождаются из ЧВК «Вагнер», они не хотят продолжать контракт, вот, и их никак, неужели невозможно заставить, или все-таки там настолько колоссальные потери, что уже некому просто продолжать этот контракт, и кто выжил, тот уже бежит, отбыв своих полгода. Проблема ЧВК Вагнера в том, что они действительно понесли очень серьезные потери в боях за Бахмут, там катастрофические потери, там очень серьезная недосдача личного состава, с одной стороны. С другой стороны, Пригожину де-факто запретили вербовать новых заключенных в колониях. И у него есть проблема с набором людей. Для этого он открыл в 42 городах новые центры по вербовке. Это некоторая конкуренция, конечно, с военкоматами, которые будут со своей стороны пытаться найти людей. Вот поляна тех, кого можно найти, не очень большая. И в этом смысле они будут немного даже, скорее всего, друг другу мешать.
Но в любом случае и у Пригожина, и у регулярной армии вот эти планы по набору сотен тысяч будут реализовываться с большим скрипом, и, скорее всего, никаких 400 тысяч, конечно, добровольцев найти не удастся. Алексей, ну Тут у меня да. хочу, извини, уточнить, а просто я почему упомянула, что было обращение и к Министерству обороны, к Шойгу, да, и тут еще Медведев, они же-то под своей эгидой набирают, ну, пускай, да, не по всеобщей мобилизации или там частичной мобилизации, но тем не менее они как-то этих добровольцев привлекают, и тут потом эти люди узнают, а они это будут под ЧВК «Вагнер» вообще воевать, или как это вообще происходит? Нет, добровольцы, которых привлекает армия, будут воевать в составе регулярной армии. ЧВК То есть «Вагнер» никто вагнеровцев вербует. усиливать не будут? Ну, здесь вообще Вагнер в этом смысле сложная ситуация, потому что они находятся в конфликте с Министерством Мгм. обороны, и Министерство обороны вообще не заинтересовано в том, чтобы Пригожин как-то усиливался, а наоборот заинтересовано в том, чтобы весь этот проект потерпел неудачу. Мне кажется, что Сергей Шойгу с большим удовольствием не возьмет Бахмут, чем признает, что Бахмут взял Пригожин. Поэтому он сделает все, чтобы Пригожину не достались эти лавры, и Пригожин будет испытывать серьезные проблемы, что, конечно, на руку вооруженным силам Украины, которым будет проще оборонять Бахмут и помешать планам российской армии. Скажите, я вот, знаете, себя поймал на мысли, что вот когда впервые пришла эта новость по поводу того, что ну, там бывший президент, бывший премьер, сейчас замглавы Совбеза РФ Дмитрий Медведев будет курировать этот вопрос набора контрактников. А почему именно Медведев? Вот как вы считаете? Что это за выпячивание бывшего где-то на первой роли, которая касается проведения боевых действий против Украины? Дмитрий Медведев активно ищет себя на политическом поле. После того, как он перестал быть главой правительства, Мгм. он столкнулся с ситуацией, что у него де-факто нет какой-то широкой поляны и нет возможности активно выступать так, как он привык раньше. Э, и этот статус не очень понятен российской элите и российским чиновникам, несмотря на то, что это достаточно вроде высокая должность, но она не имела под собой каких-то реальных полномочий и ресурсов. Поэтому Дмитрию Медведеву нужно было себя как-то более активно спозиционировать. Отсюда все вот эти посты в Телеграме, попытка стать самым ярким ястребом среди самых отмороженных ястребов. И, естественно, ему дан определенный публичный карт-бланш на то, чтобы позиционироваться на теме перевооружения. Он включен в состав военно-промышленной комиссии в качестве одного из руководителей. Ему дан определенный карт-бланш на то, чтобы заниматься контрактниками, но надо понимать, что реальная эффективность его по-прежнему не сильно высока. Алексей, вопрос, а зачем тогда? Получается, что вот Путин напоминает своим приближенным, что вот не стоит забывать о Дмитрии Анатольевиче, или вот зачем? Ну вот я не могу себе просто, знаете, представить, вот Дмитрий Медведев и война, контрактники, работа, набор, все мероприятия, организация определенных процессов, кооперация с разными службами, представителями Министерства обороны, Генерального штаба и, извините, Медведев. Ну вот не могу пока вот сопоставить пазлы. И тут полномочия откуда у него такие? Тут вообще-то законно? А там о полномочиях никто не спрашивает. То есть Там мы о законности опять, есть да? ставленник, вот он будет курировать вопрос. Все. Странная Почему история. он? Почему Путин, вот знаете, вот опять его на первый... Потому что без Владимира Владимировича мы понимаем, что Дмитрий Анатольевич бы этим не занимался. Явно. Конечно, без Владимира Владимировича Дмитрий Анатольевич просто не был бы Не ни на этой позиции, ни существовало на бы, И другой. да. мемуары в Телеграме не писал бы, да? Поэтому, да, поэтому, ну, Путину нужны те или иные менеджеры, которые будут как публично транслировать поддержку военных действий, так и пытаться тем или иным способом воздействовать, может быть, даже и пытаться как-то действительно сделать эту систему более эффективной. И Путин Медведеву доверяет, потому что Медведев — это единственный человек, наверное, который согласился на рокировку в 2011 году.
И после этого Путин Медведева ценит, несмотря на то, что Дмитрий Медведев может не быть суперэффективным менеджером в реальности. И не известно, хорошо известно внутри элиты, что Дмитрий Медведев не любит сам принимать какие-то решения, и с ним, как правило, у него нет сейчас своей команды, и с ним, как правило, никто не пытается договориться, чтобы пролоббировать какие-то свои интересы. Несмотря на это, Путин такой человек очень удобен. Ему удобен человек, у которого нет своей команды, который его не подсидит, но в то же время будет транслировать какие-то его месседжи. Поэтому здесь это обоюдно комфортное сотрудничество. Вот как-то это, может быть, только мне показалось, не стало Жириновского таким рупором, скажем так, одиозных заявлений стал теперь Медведев. Да? Это какое совпадение. Но касательно все-таки мобилизации. Вот по информации Главного управления разведки Министерства обороны Украины, ежемесячно оккупантам удается мобилизировать около 20 тысяч. Это при скрытой мобилизации. И вы неоднократно упоминали о том, что все-таки Россию ожидает очередная мобилизация. Тут вы уже уточните, это снова будет в виде, как осенью, там, частичная мобилизация или все-таки всеобщая, это тоже вот уточните. Вот, поскольку при этом теряется ежемесячно около 50 тысяч военнослужащих Российской Федерации, которые здесь оказываются на территории Украины. Как вы видите, в каком обозримом будущем стоит ожидать эту мобилизацию и в каком виде? Сроки мобилизации все время меняются. Все очень сильно зависит от ситуации на фронте. Первые прогнозы о второй волне касались зимнего периода, когда ожидалось, что российская армия пойдет в серьезное наступление. По крайней мере, сама российская армия давала понять, что она собирается это делать. Сегодня мы видим, что, скорее всего, то наступление, о котором шла речь, не получилось, и те наступательные действия, которые происходят в Донбассе, нужного результата не дают. Тем не менее, на вторую волну мобилизации власти пока не решаются, потому что это несет в себе серьезные издержки, но в то же время хотят ее провести, и поэтому мы видим серьезную подготовку к ней. В настоящее время основным сценарием новой мобилизации является конец мая, начало июня. Это конец весеннего призыва в армию, поскольку мы знаем, что военкоматы с трудом справляются одновременно и с призывом, и с мобилизацией, поэтому они сначала проведут призыв, попутно они попытаются призвать контрактников, и если с контрактниками не сложится, если сложится плохо, то случится новая частичная мобилизация, о всеобщей мобилизации речь, конечно, не идет, а всеобщая мобилизация подразумевает призыв в армию всех мужчин призывного возраста. Но такое действие вряд ли российские власти решатся. Да, вряд ли они пойдут на такие риски. Алексей, спасибо вам за разговор, благодарим. Алексей Левченко, заместитель главного редактора российского издания «Верстка», был с нами на связи.